सो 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 Зірковий коктейль програму з присмаком таланту та популярності. Сьогодні ділитися секретами свого успіху буде кремезний, запальний та темпераментний актор, співак та сценарист Микита Джигурда. Сьогодні програма буде у стилі зіркової прогулянки парком, де ми домовилися про зустріч з нашим героєм. Попри щільний графік, Микита Джигурда знайшов час для нас та своїх прихильників. І дуже дякую за те, що ви погодилися завітати до нас на зірковий коктейль. А, скажіть, будь ласка, от ви проживаєте в Росії, але зараз ви в Україні, а конкретніше у Черкасах приїхали виступати на фестивалі бардівської пісні. І як часто ви приїжджаєте в Україну? Адже у вас тут багато родичів? В мене українське громадянство. Я не змінював громадянство і в мене український паспорт. Я працюю у Москві, тому що в мене жінка і діти у Москві, хоча жінка француженка, вона не хоче жити у Парижі, не хоче жити зі мною, але в неї, в неї праця у Москві. Я працюю в Москві як легіонер, тому що у Києві і в Україні не дають ту працю, як яка як, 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 як б могла. которая бы меня устраивала. Поэтому я использую украинский язык для творчества, программу, которую мы сейчас на бардовском фестивале с, с хардроковой группой САД покажем. Это такие наметки грандиозного шоу, которое состоится в 2014 году к 200-летию Тараса Шевченко. И в программе мои стихотворения украинской мовы, просвячены Шевченко и, и, Украине, и песни группы «Сад» на стихи Шевченко. И это очень дает, да? Шевченко – классика уже, понятно, икона украинская, и сам хард направление – это уже классика, то есть сегодня молодняк, молодежь, там, танцевая какая-то, да, такие совершенно другие, рэп. Но это э, сочетание двух классических э, да, таких эгрегоров, то есть да, Шевченко и хард-рок э, музыканты. И то, что мы делаем, это очень интересно. Сейчас это такие наметки. Хлопцы загралы. Чуєте, які барди, яка, яка музика. Це ваші хлопці, так? це Так, да, це, це, Ми розмовляємо, це наші вони там працюють. Це я кажу, що є у боксі є брати Кличко, так? Дивіться на них. Україна і. і е, вони українською мовою чи російською мовою, це дух України, так? дух України. От <постив> eh, ми з гуртом сад можемо <постив> робити такі речі, які, eh, eh, яких нема eh, у Москві, у Європі є, а у Москві немає. Бо хардрок, хардрок настоящий, це як би... Внутреннее состояние человека. это невозможно играть. То есть если в попсу, в шоу-бизнес, во все эти звезды можно играть, то для того, чтобы выдержать энергии настоящего хардрога, для этого нужно быть подготовленным, для этого нужно быть мистиком, для этого нужно быть э, э, ас аскетом периодически. И ребята грубо, сатани... Я їх називаю святий рокінрольщики, тому що вони не йдуть на компроміси. людина спортивного загортування, довгий час займалися греблею, навіть мали непогані результати у цій сфері. Скажіть, будь ласка, чому ви змінили вид своєї діяльності? Хто на вас так вплинув? Брат, старший брат, мій Сергій, е, е, коли я навчався на першому курсі інституту е, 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 фізичної культури, Сергій. Е, е, Сережка заканчивал Карпенко Карова в Киеве. И я к нему пришел на дипломный спектакль. И меня так это вставило, что э, я понял, что что-то я вроде не тем занимаюсь, чем мне надо заниматься. Более того, я вдруг выяснил, что, э, оказывается, я родился 27 марта 1961 года, в день и в год, когда ЮНЕСКО решил праздновать Международный день театра. То есть и вот знание вдруг обрушившийся на меня 18-летнего пацана, что, оказывается, я международный театра и в день, и в год. И плюс то, что меня вставило у брата на спектакле, подвигло меня к тому, что я забрал документы после первого года обучения в театральном в, в институте физкультуры Киевском. Мама с папой, естественно, в шоке. Ребенок бросает в институт и поступил в театральный, который Набирал Николай Николаевич Рыжковский, народный артист Украины, России, Советского Союза. Но один раз в четыре года на русском языке обучение. И я поступил. И проучился год. Мне, выпрямо, вы, мало, мне выправили да? украинский акцент. Так бывает, да? Ну, мьякээээ. И исправили. И я... Э Ушов у сіт, ушов сторожем, ушов інструктором фізкультури, зайнявся самообразованням. Я взяв Віталік Малаха в потім поїхали в Москву, так, а, і перша Москву ваша роль була. Малахов Віталій каже, тобі твоїм характером, своїм талантом треба їхати до Москви. Не, не просто до Москви, а до Любимого у театр, де грав Володимир Висоцький, бо е, е, Любими шукає акторів молодих, які були такі ж енергійні і такі ж. Е, такие же мощные, как, как Высоцкий. Я поехал в Москву, был принят в театр на Таганке на все роли Владимира Высоцкого. Скажите, будь какие ингредиенты самые вашего успеху? Я очень открытый человек. И многие мои перформансы, которые я делаю, я делаю э, для того, чтобы привлечь внимание к простой идее, к идее человека, творца. Я говорю, давайте поменяем парадигму всеобщей греховности на парадигму всеобщей божественности. Да, мы пока что боги на горшках. Но поскольку все религии говорят, что мы э, дети Божьи, я говорю, мы боги, потому что мы дети Божьи, мы не животные твари. До речі, про перформанси, про які ви задали, ви досить емоційна людина. Скажіть, будь ласка, чи заважало це вам у житті? Мене били, мене виключали э, з інституту, я ламали пальці, КГБшники. Я віть це зараз майдан незалежності у Києві. А я э, 1081 рік. Я вийшов до пам'ятника Леніну і співав пісні висоцького Галіча свої і. Милиция дивилась и, и, и не понимала, что это что такое Ну В советские время такого не принято было. А, а меня, естественно, таскали в КГБ. И, и, и если бы не так называемая перестройка Перебодова, я бы загремел по 58-й статье за антисоветскую деятельность. Ну э, я один із перших, хто хто про те, що Україна буде адільним э, государством. Букита Джегурда, телевізійний і той, що вдома. Це дві різні людини, які в усіме йному колі. Звичайно, я зараз буду приїхати по сцені ревіти. Я, я дома з своїми дітьми, жінкою, коханою, я веду себе по іншому. Це же, що такое іскусство? Це як увеличительне стекло. Марина Анісімова, нині ваша дружина, завжди казала, що хоче, аби її чоловік мав сильніший ніж у неї характер. Вона такого чоловіка знайшла. Я як, років як вдома? А хто вирішує найважливіше питання? Ви я, чи я, ви я, так? Я, а, як, а, як, а як А як би, а, як би воно було? Вона а, до мене вирішувала всі питання сама. І з партнером, з гвіндалем, олімпійським чемпіоном Франції, і з федерацією, і з мужчинами, а які падали до цього. Справжньою жінкою в нас а Тепер посіваю. вона каже, я, я. я я як жінка э, себе відчуваю, а, а, а до джей я була спортсменка, але кожній жінці хочеться, щоб э, вона х, хоч частично, хоч іноді відчувала свою слабкість. І це не говорить о том, що я п'ю просто і говорю, от так вот будете нікак і не. Ні, це проходить само собою. Ваш трирічний син обожнює слухати ваші пісні дивитися. Да, відеозаписи, да, це, та, це правда? І дивиться, і від хардрок! І, дивіться, і, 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 хард а, <скільки> і а, дівчинка та, та спокійнисенька, така, така блондиночка. Дивиться їй два з половиною. І вона така тихесенька, пацан такий. <скільки> Давайте про вас богато пишут, и не всегда хорошие вещи пишут. Це вас, же это же добрый. Для карьеры это так добро. Я, я живой, я каждый раз говорю, вот, Представляете, у меня было столько возможностей взять, принять официальную версию, меня звали в Москве в, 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 в партию Единой России, справедливой, стать, про кремлевским таким в, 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 лидером для молодежи и все, но я то вижу, что это фальш, все, я не хочу в этом участвовать, я живой, в отличие от многих правителей которые, одевая овечьи шкуры, будут, будут внутри хищниками. Я говорю, лучше я надену маску шута, придурка в какой-то момент и зверя, но те, у кого глаза и уши есть, они поймут, что это только как, как, да? как, как в сказках. Это, это чудище, у, у, которого очень родимая душа, маленький цветочек. Ваши коллеги по сцене говорят, прекрасно с вами работать, но у вас занадто много. Почему так? когда я театральный институт, мне дали в Московском театре на Лому дали роль Геракла. И я пришел молодой актер после института. Главная роль, седьмой подвиг Геракла. Но царя, с которым Геракл бодается, играл порторг театра. А друга моего, значит, ТЗ, играл профорг театра. И у меня главная роль. Я играю, пришел, а, мне овации, мне цветы, все, они меня вызывают. Я говорю, ты как-то слишком одеяло на себя тянешь. Я говорю, ребят, вы ничего не перепутали? Седьмой подвиг Геракла спектакль. Я в главной роли. Седьмой подвиг Геракла. Нет, но мы тоже, мы же, уважаемый, ты только студент пришел. Я говорю, причем тут студент? И, и, так очень часто бывает, когда, в, если мне дают роль э, не центральную, а, давайте было, а допустим, вторую главную роль там среди этих, то режиссер говорит, Джигурда тебе слишком много. Главный герой там был фильм Ермак, и режиссер Краснопольский Юсов, классики. Вечный золот, и ничего не говорит, тебя слишком много, ты начинаешь переигрывать Ермака, сокращают цены мои, потому что ты дуже богато, и Пол Джигурдон тянет на себя одеяло. Я говорю, поэтому я не зарубаюсь, и я жду той роли, которая будет соответствовать моей психофизики, но которая будет соответствовать моей идее, потому что мне столько предлагали там подонков, мерзавцев играть, которые э, растворяют в кислоте свою любимую, знаешь, я там все, не все да. да, так, мне не потребно, мне не потребны гроши, когда вони э, мне достанутся за то, что я буду э, э, продавать свою душу, продавать свои принципы, я лучше буду материться, я буду лучше, э, э, а, а, а это бывает очень редко, напьюсь, Релакс получу с любимой женщиной и, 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 и буду иметь в 10-100 раз меньше денег, чем мне предлагали, а мне предлагали контракты. Мне предлагали контракты миллионером. Вот будешь миллионером, пятилетний контракт, будешь петь песни Высоцкого, будешь петь песни Оля, а любить, любить по-русски, но репертуар весь диктуем мы, продюсерский центр. И мы тебе делаем мега мегазвездой на, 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 на всем русскоязычном пространстве. Я вірю актію та свободу. Я вам вважаю творчої свободи, про яку ви говорите. Я дуже вдячна за те, що ви завітали до нас у програму. Я нагадаю вам, шановні телеглядачі, що у нас гостя був Микита Джигурда. Зустрінемося тиждень.